Воскрес! Я рада вітати всіх глядачів телеканалу Рудана зі святом світлого христового Воскресіння. Цього року Пасху Господню відзначають в один день християни усіх деномінацій, тож свято обіймає собою увесь світ. У другій частині нашої передачі ви почуєте слова архіпасторського привітання від владики Єфрема. А зараз я пропоную нашим глядачам зануритись в історію православного кривбасу. Це територія шахти жовтневої, володіння колишнього ростковського рудника. Землі якого до жовтневого перевороту належали поміщиці Марії Матвіївні Ростковській. Неподалік від станції Вечірній Кут вона мала два кар'єри, де руду видобували відкритим способом. А промислові розробки залізної руди почалися тут у 1887 році. На рубежі 19-20 століть на руднику був збудований і храм на честь святителя Миколая. За місцем розташування його називали «Вечірньокутським». Храм во имя святителя Николая Чудотворца, который еще известен в народе под названием Вечерникутской церкви, как раз и был построен вот за вот этим забором. Надо сказать, что его строительство началось в 1900 году. Мария Матвеевна Ростковская и ее дочь Елена Павловна Верабова сооружали этот православный храм за свои личные сбережения. Состояние дворянок было небольшим, однако, когда начинается здесь промышленная разработка, то по условиям аренды земли, Мария Матвеевна получала пол копейки с каждого добытого пуда железной руды. Это позволило собрать необходимый капитал, который помещица вложила не только в строительство храма, но и здесь же она финансировала строительство больницы, библиотеки, строительство церковно-приходской школы и ряда других зданий, которые были построены чанием Марии Матвеевны. Строительство храма продолжалось почти два года. В 1902 году он был торжественно освящен. Его прихожанами стали жители трех рудников. Ростковского, вот на территории которого мы находимся, который позже получил название рудника Октябрьской революции, а сейчас это территория шахты Октябрьского и Криворожского железорудного комбината. Дубово-Балковского, это большевик. И Новороссийского, это жилмассив Фрунзе. Всего было 1700 прихожан. Прихожанами Вечернекутской церкви являлись также и жители близрасположенных сел. Это Петрова Бажанова, это Рыбасова, это Сухая Балка, Довголевка и других. Храм был однопрестольным, на полное его название во имя святителя Николая Чудотворца. Изначально на первом этапе храм был бесприходным, и только в 1904 году Храм получил своего настоятеля, первого священника, отца Григория Васильевича Андреашенко, который до этого момента служил в Никольском храме в селе Лозаватка. На тот момент отцу Григория было 29 лет. Он закончил полный курс Екатеринославской духовной семинарии. Прибыл он вместе с матушкой и малолетними детьми. Псаломщиком был Вениамин Андреевич Александровский, а церковным старостой Довголев Ефрем. Андрій Федорович, відомо, що цей Миколаївський храм у своєму інтер'єрі повторював інтер'єр Володимирського собору у Києві. Відомо також, що його іконостас був мармуровим з позолотою, дуже гарним, що його розписували випускники Віденської академії мистецтв. А яким зберегла цей храм ваша пам'ять? Церковна територія була небольшою чуть більше одного гектара. Храм був великолепним, построєн із білого красивого кирпича. Фасад був украшений різнообразним православним орнаментом. Храм імей колокольню. на куполе был воздвигнут красивый крест. Надо сказать, что храм этот я запомнил в 1959 году на пасхальном богослужении, которое, как потом выяснилось, было трагическим. Оно было последним в истории этого храма перед его закрытием. Детская память отобразила этот храм, окруженный прекрасным забором, окрашенным в голубой цвет с белоснежно-выбеленными столбиками, и красивую церковную территорию, которая была услана словно огромным зеленым ковром из парыша. А еще я запомнил в белоснежно-золотистых ризах двух священников, как потом выяснилось, их звали отец Михаил и Николай. Они совершали пасхальное богослужение и поздравляли прихожан со светлым Христовым воскресением. Как будто сегодня, как будто сейчас в памяти звучат их слова «Христос воскресе», а многочисленная, огромная толпа людей в один голос отвечала «Воистину воскресе». Хотя будівля самого храма уже зруйнована, але залишилися стоять еще інші споруди из храмового комплекса. Давайте посмотрим, что в них там сейчас происходят и как он используется? До настоящего времени сохранился прекрасный дом священника. Это было здание, которое изначально Мария Матвеевна Ростковская построила в 1887 году для конторы нового строящегося, возникающего на этой территории Ростковского рудника. Однако, когда в 1902 году был освящен храм во имя святителя Николая Чудотворца, то госпожа Ростковская приняла решение передать этот дом для нужд церковного причта и для настоятеля храма. И вот как раз в этом храме, в этом здании до 1918 года проживал вместе с матушкой и четырьмя детьми настоятель храма, отец Григорий Васильевич Андриашенко, который к тому моменту был еще и благочинным округа. В годы советской власти в этом здании находилась рудничная поликлиника. А затем, вот в настоящий момент, там находится контора дорожно-строительного управления номер 418. Как видим, на перекор судьбе дом выжил, сохранился до наших дней, представляет из себя определенную историческую и архитектурную ценность, несмотря на то, что находится в промышленной зоне. А яка доля спиткала фундаторок этого храму? В 1909 году госпожа Ростковская скончалась. Хоронили ее при огромном стечении народа. Траурную панихиду совершал отец Григорий Васильевич Андриашенко. По завещанию Марии Матвеевны ее тело было положено помещено в специальную усыпальницу, которая находилась в подвальном помещении храма. Там она находилась до первого закрытия храма, до 24 сентября 1930 года. А в этот же период, когда производилось закрытие церкви, то мой отец Ахинченко Федор Федорович, работавший в тот период председателем рудничного совета, вспоминал, что была получена директива о том, что необходимо снять э, с покойной золотые вещи, а ее тело сбросить в один из старых отработанных карьеров. Когда комиссия зашла в подвальное помещение, то через стеклянную крышку гроба Отчетливо был виден лик погребенный. Это была очень красивая женщина, приблизительно 70-летнего возраста, с толстой пышной косой, скрещенными крест-накрест руками. На мгновение инквизиторы застыли, увидев практически нетленный облик покойной. А затем, когда была поднята крышка гроба, проник воздух, произошла реакция и труп разложился мгновенно. Были сняты золотые вещи, браслет, нательный крест, серги, бусы. Все это было помещено в специальный конверт с крепленной печатью и отправлено по месту назначения. Несмотря на то, что время тогда было очень серьезное, отец приложил максимум усилий для того, чтобы прах Марии Матвеевны не был сброшен в один из карьеров или отработанных бывших шахт. По его ходатайству и просьбе тело Марии Матвеевны было перезахоронено на ей уже освященном в конце 19 века кладбище, которое располагалось с юго-восточной стороны улицы Кремлевской. Но и там не судилось почивать в Бозе бренным остатком помещицы. Когда в 1972 году было принято решение о сносе этого кладбища, то естественно, что тело Марии Матвеевны уже некому было не отыскать, не указать место его нахождения, не перезахоронить. На том месте, на кладбищенской земле, в данный момент высятся две девятиэтажки и располагается стоянка для личного автотранспорта. Трагической была судьба и дочери моей Матвеевны, Елены Павловны Верабовой. Она проживала в своем имении, которое располагалось западней станции Вечерний Кут, в поселке, который в народе называли Белгород. Это название произошло от небольшого карьера, в котором добывали белую глину. Имение было очень красивым. В ясную погоду отчетливо были видны купола величественного Никольского храма, попечительство, за которым она взяла на себя после смерти матери. В ноябре 1917 года дворянка была зверски убита в своем имени. По поводу имени убийцы существует две гипотезы. Одна, что это был известный криворосский бандит Роман Лыка, а другая, что помещицу убил никто иной, как ее личный охранник Ганзин, которого она за несколько месяцев до этого наняла для несения охранной службы. Несмотря на очень сложное и неоднозначное время, отец Григорий взял на себя смелость, совершил настоящий гражданский и духовный подвиг. Он похоронил тело помещицы на небольшом церковном погосте, который располагался с восточной стороны церковного здания и был уничтожен вместе с храмом. Даже после своей смерти Елена Павловна Вирабова послужила людям еще раз. В ее прекрасном имени располагался после Октябрьской революции санаторий для больных горняков рудника, а затем находился туберкулезный диспансер для того, чтобы там оказывать медицинские услуги болеющим горнякам. Здание просуществовало до 1964 года, а в связи с тем, что расширялась промышленная зона карьера номер один Центрального горно-обогатительного комбината, оно вошло в эту промышленную зону и было разрушено и навсегда утрачено. А туберкулезный диспансер был построен как раз на седьмой подстанции, где он находится и сейчас. Благодарные жители навсегда запечатлели в памяти образ Елены Павловны. Несмотря на сложное время, в годы советской власти и в настоящее время – поселок, который располагается недалеко от ее имени, а кстати там располагались еще и 33 десятины выделенных Ростковской и Верабовой земель для ведения хозяйства храмом, до сих пор это, этот поселок носит название Верабово. Неоднократно власти переименовали его в Красный Горняк, но это название не прижилось, а жители говорят, мы поехали на Верабово. Так это название существует и до настоящего момента. У часы Миколаевский и храм спиткала такая же доля, как и иные храмы нашего места. Расскажите, ласка, что с ним произошло у эти годы? В начале 1929 года городские власти, выполняя инициативу центра, инициировали мощную антирелигиозную кампанию, главной целью которой было закрытие и последующее уничтожение православных храмов. На страницах газеты Червоный герник и других печатных изданиях Кривого Рога появились статьи о необходимости снятия церковных колоколов. К сожалению, такая трагическая участь постигла и Свято-Николаевский храм. В начале 1930 года были демонтированы многочисленные колокола и исчезли навсегда в горнилах столеплавильных печей. Параллельно с этим развернулась и мощная кампания травли и преследований, адресована священно служителям, которые служили в этом храме. Первым не выдержал такой травли и отрекся от сана и веры диакон Иван Фоменко. А 24 сентября 1930 года здание храма было опечатано и закрыто. Городские власти требовали от руководства района не только закрыть церковь, но и разрушить само здание. С большим трудом, ценой невероятных усилий, отцу удалось отстоять само здание, которое было превращено изначально, изначально под клуб, а затем в нем помещался склад, в котором Орс хранил комбикорма для лошадей, расположенного недалеку, кон... неподалеку конного двора. В подвальном помещении, где покоился прах госпожи Ростковской, коммунальники рудника ссыпали соль на случай гололеда. С 1930 года храм был закрыт. И только с началом Великой Отечественной войны в конце 1941 года немецкие оккупационные власти разрешили проводить богослужение в храме. Службу Божью правил 69-летний священник, отец Иван Григорьевич Казак. Он служил в храме до 1952 года. В 1952 году из епархии в храм прибыл уже немолодой священник, отец Михаил, вместе с матушкой Лидией. Вторым священником с 1953 года стал служить отец Николай Васильевич Ангелов, который вместе с матушкой Клавдией Дмитриевной Успенской прибыл из района Днепродзержинска. До этого он служил в сельских приходах Курской области, за усердное служение Господу пять лет отсидел в сталинских лагерях, а с 1953 года стал служить в храме. В связи с приходом к власти ярого безбожника Никита Сергеевича Хрущева начинается новый виток антирелигиозной богоборческой кампании. Его суд заключался в том, что Хрущев поставил целью уничтожить те оставшиеся храмы, которые еще сохранились после первого, первого витка антирелигиозной кампании огромная опасность нависла над храмом святителя Николая. Участились визиты, в кавычках, санэпидстанции, которая запрещала под различными предлогами целовать образа. Возрастали налоги, усиливалось давление властей. Это чувствовали прихожане, ощущал уже не молодой священник, отец Михаил. Он обращался со слезными просьбами к городским властям, к районным властям, взывал к чувствам верующих. Однако эти попытки к сожалению, успеха не имели. И в конце 1959 года храм был закрыт. Не выдержало сердце настоятеля. Отец Михаил, видя такое положение вещей, скончался от сердечного приступа. Распахнулись двери уже закрытого храма, началась траурная панихида. Последний путь настоятеля провожали сотни прихожан. Похоронен отец Михаил вместе с матушкой Лидией и отцом Иваном Казаком на кладбище поселка Соколовка. Когда храм был закрыт, отец Николай Ангелов продолжал службу Божью. Несмотря на очень сложную обстановку, преследование и травлю властей, отец Николай Васильевич Ангелов даже после официального закрытия храма, когда на церковных дверях висел огромный опечатанный амбарный замок, он совершал настоящий духовный подвиг преданно служил Господу в подвальном помещении храма. Тусло горели свечки перед несколькими образами. Прихожане усердно и искренне молились. Казалось бы, сам дух, похороненный когда-то в этом помещении, госпожи Ростковской присутствовал на молебнах. Но, к сожалению, здесь нашлись добрые люди, которые донесли властям, были запрещены богослужения и в храме. Отец Николай и дальше продолжал испытывать на себе враждебное отношение властей. Но он не отрекся от той клятвы, которую дал еще в пору своей юности, участь в Орловской духовной семинарии и пронес ее до самого дня своей кончины, на этой земле. Рудничные власти в 1963 году принимают решение об окончательном уничтожении храма. Раздались мощные взрывы. С первой попытки храм устоял, он выдержал мощный взрыв динамита. Но затем были подведены новые бигфордовые шнуры, подвезен был динамит, раздался мощный взрыв и храм был уничтожен. Так погиб великолепный Свято-Николаевский храм, который верой и правдой служил людям и Господу. Недалеко от территории храма располагалось еще одно здание, которое сохранилось от эпохи Ростковских Верабовых. Это здание бывшей церковно-приходской школы, в котором закон Божий преподавал настоятель храма отец Григорий Васильевич Андриашенко. К зданию бывшей церковно-приходской школы примыкает дворец культуры, который был построен в 1930 году. Кстати, в период безбожия, особенно в начале 50-х годов, дворец культуры играл роль как бы противовеса православному храму. Старожилы рассказывают, что в период проведения богослужения, особенно на светло Христово воскресенье, на Пасху, в этом помещении Дворца культуры устраивались увеселительные мероприятия, из рамкоговорителей звучала музыка, которая пыталась заглушить церковное пение. Представители Дворца культуры и правоохранительных органов всегда находились на церковной территории, ходили рядом с храмом для того, чтобы уличить пионеров, комсомольцев, школьников, которые вместе с родителями приходили на богослужение. Неоднократно на заседаниях комитета комсомола и совета отряда средней школ номер 3452, которые располагались недалеко от церковного здания, рассматривались персональные дела этих ребят, им угрожали пугали, заставляли отреться и отказаться от участия в церковных богослужениях, угрожая отобрать пионерский галстук или комсомольский значок. Весьма символично, что последним священником храма во имя святителя Николая Чудотворца был отец Николай Васильевич Ангелов, который служил в этом храме с 1953 до момента его закрытия, до 1959 года. Дорогі во Христі, брати і сестри, сердечно вітаю вас вічно живими, що йдуть від апостольських часів словами Христос Воскрес. З ласки Божої, ми знову з вами переживаємо цю велику пасхальну радість. Сьогодні ми разом з святими жонами мироносицями. Спішимо до живоносного гробу Господнього, щоб там побачити гріб, на якому написано: Його тут немає. Не шукайте живого посеред мертвими, Ідіть, і Він зустріне вас на дорозі разом з апостолами, які не впізнали воскресшого Христа і говорили разом з Ним. Але коли Господь приломив перед ними хліб, і вони побачили перед собою свого Христа, свого Месію. Апостоли перебували в великому страху, але коли з'явився Господь, Він сказав їм: Не бійтеся, нічого не бійтеся, я переміг цей світ. Сьогодні Воскресіння Христове. І дає і нам з вами силу і наснагу нічого не боятися у цьому житті, ніяких випробувань. Лишень щоб ми свідчили своїм життям, своїми добрими справами істину, а істина завжди в Христі і завжди в Бозі. Першими словами нашого Воскресшого Господа. Що пройшов крізь зачинені двері до святих апостолів, були слова мир вам. Цей благодатний мир Господь приніс нам на землю. Він приніс його спочатку у своєму народженні, коли ангели заспівали над вифлеємом слава вишних Богу і на землі мир. І сьогодні Господь знову благословляє нашу землю миром, не тільки землю. Ну, і кожну нашу душу, тому що вона є храм Духу Святого, храм Божий. Він також проходить в наші серця скрізь, можливо, зачинені двері, і каже нам: мир вам, Цей благодатний мир, сьогодні повинен спасти цей світ. Будемо заховувати Його в своїх серцях, в своїх родинах, в своїх сім'ях. В наших містах і селах на нашій благословенній українській землі, тому що вона, коли ще давно, засвідчила свою любов до Христа Воскресшого. Тож нехай Його Воскресіння сьогодні оцінить всю нашу землю і нашу країну небесним своїм сяйвом, миру, добра і любові один до одного. Будемо спішити сьогодні до живоносного гробу Господнього, щоб і нам стати причасниками великої вселенської радості, яку Господь дає нам як велику надію, як любов і добро. Воістину Христос Воскрес! Наш раціоналістичний час світ потопає в байдужості довіри Христової. Всюди утверджується атеїзм і матеріалізм. Проте жоден матеріаліст не може заперечити залишених нам свідоцтв правдивості християнського віровчення. До наших днів збереглася свята плащаниця Господа нашого Ісуса Христа, ті самі пелени, які знайшли жони мироносиці у гробі. Перші віки християни зберігали святу плащаницю таємно. Відомо, що вона була зразком для написання ікон Спасителя. Після припинення гонінь хранителями святині були візантійські імператори. Потім вона зберігалася у Влахернському соборі Константинополя, а після розгрому візантії хрестоносцями у 1204 році зникла на кілька століть. Викрадену святиню перевезли до Франції і лише наприкінці 17 століття герцоги Савойські. Поклали її у каплиці італійського містечка Туріна. З тих пір вчені все намагаються розкрити таємницю туринської плащаниці, хоч безліч проведених досліджень доводять її справжність. За допомогою новітніх комп'ютерних технологій американські вчені нещодавно вируховали усі параметри тіла Спасителя і навіть вперше відтворили об'ємну фігуру Христа по відбитку із туринської плащаниці. До речі, 1 травня виповнилося 110 років з того історичного дня, коли плащаниця була вперше сфотографована. Саме тоді виявили, що вона є негативом, і на фотографічній пластині вперше змогли побачити справжній лик Господа. Другою подією, яка вражає матеріалістичний світ у наш час, є чудесне сходження благодатного вогню на гробі Господньому у велику суботу. За кілька останніх років ми вже звикли бачити телетрансляції цієї дивовижної події. Проте безліч людей по всьому світі не знають правди про святий вогонь. Між тим, він сходить у цьому храмі не одне тисячоліття є безліч свідчень паломників від найдавніших віків, які описують це явління божественної благодаті. Найперші згадки від Григорія Ніського, Євсевія та Сильвії Аквітанської. Датовані четвертим століттям, за свідченням апостолів і святих отців, нетварне світло освітило гроб Господній невдовзі після Воскресіння Христового, що бачив один із апостолів. Петро, прийшовши до гробу, побачив у гробі сяйву і вжахнувся, пише святий Йоанда Маскін. А Євсевій Памфіл розповідає у своїй церковній історії, що коли якось не вистачило лампадного масла. То патріарх Нарцис благословив налити до лампад води із село купелі. І вогонь, що зійшов із неба, запалив ці лампади, і вони горіли протягом усього пасхального богослужіння. Це було у другому столітті. Щороку це диво сходження благословенного світла відбувається у Єрусалимі, і тільки православний патріарх приймає благодатний вогонь. Багато разів представники інших християнських деномінацій. Намагалися оспорювати це право, проте щоразу були посоромлені. У 1579 році, коли православних навіть вигнали з храму, а на гробі Господньому молилися вірмени, благодатний вогонь вирвався із колони, біля якої молився православний патріарх. Це був єдиний випадок у історії, коли святе світло зійшло за межами храму. Намагалися зашкодити сходженню благодатного вогню і мусульмани. Відомий ісламський історик Альбі Руні у 10 столітті писав, що губернатор наказав замінити гніт у лампадах мідним дротом, сподіваючись, що лампади не горітимуть і саме диво не відбудеться. Проте, коли зійшов вогонь, мідь загорілася. Церковна церемонія святого вогню зветься літанією. На неї завжди збирається чимало людей, не тільки православних прочан. Серед присутніх завжди багато християн різних конфесій, мусульман і навіть атеїстів, які на власні очі бажають побачити сходження благодатного вогню. За церемонією уважно стежить єврейська поліція, так як колись стежила турецька влада. Усі вогні погашені, увесь храм, а особливо кувуклія, обшуканий. Кувуклію закриває і запечатує ключар-мусульманин, а незабаром. Усі спостерігають дивовижні прояви божественної благодаті, грім серед ясного неба і блискавки, благодатна роса, передвісники сходження благодатного вогню. Єрусалимський патріарх молиться на гробі Господньому, і по його молитві сходить святий благодатний вогонь. Його властивості дивовижні, в перші хвилини він не опалює, люди вмиваються ним, дехто навіть отримує зцілення від недуг. Від благодатного вогню. запалюють усі лампади по всьому Єрусалиму. Спеціальними авіарейсами святий вогонь розвозять по всьому світу. Наша передача підходить до завершення, і мені залишається тільки попрощатися із нашими глядачами і побажати вам, щоб радість світлого христового воскресіння назавжди поселилася у ваших серцях, і щоб там народилося почуття миру і любові до ближніх, яких нам усім так не вистачає. Ангела всім хранителя.